где все остальные? Ты что спишь? А, пойдем в сад. Там фонтан работает. Пошли. Пошли. Ой. Бегу. Марсик, я тебе на хвост наступлю сейчас. Ага, вот уж кому не наступишь на хвост. Мы теперь ходим и любуемся на фонтан. Сейчас приедет Василич. Будем убирать отсюда все провода лишние. Это пультик. Когда-то хотел делать я фонтан со света, ну как бы, со светомузыкой. Ого. Воды сколько набралось, гляньте. Ничего себе. Полтонны воды. Да, приятно так стоять. Залазь. Мирка, иди сюда. Мира. Лирик, ты хоть бы раз зашел в фонтан. На Марсик рыбу ищет. Лирик. Иди, ты тоже. Серега! Серег! Ты где? Серег! А, да я из-за фонтана не слышу. Серег, а ты можешь Лирика фонтан окунуть, а? А то я его одной рукой не возьму. Лирик, иди. Все были уже, кроме него. Да, он там, парень, там тебе на уме. Ну, там, Лирик, иди сюда, иди сюда, иди, иди сюда. Ага, все. Серёж. Марсик, иди сюда. Марсик. Марсик. Иди. Не, не надо, наверное, Серёж. А то они на него набросятся. Не надо. Знаешь что, Сереж, ты когда будешь один, без них, слышишь? Окунешь его в фонтан тогда, ладно? Сейчас. Я сниму. Еще надо будет, знаешь что, поймать рыбку. А что, это там вода не сходит, да? А, ты закрыл? Подожди, пока не открыл. Не открывай, не открывай. Там у тебя заглушка, да? Сейчас, полюбуемся. С водой хорошо так. Ну что, отрегулировал, все, теперь уже не страшно и ветер даже если дунет. Сейчас, я, у меня к тебе одна просьба будет. Марсюшка, это, слышишь, Серёж, надо будет рыбку как-то поймать хоть на маленькую эту, а? На... Нет, ну ее пустить, а потом выпустить. Чтоб Марсик за ней погонялся. Помнишь, 3 года назад, когда сюда пустили, вот в это место. У него-то осталось памяти. А что, давление падает, что ли? Нет? А, ветерок. Ну что,
Я там попробую поймать, если получится. Там, да? Ну подожди, ты ж не уходи. А какую ты поймаешь? Да ты поймаешь. Ну красную не надо, наверное, просто такую серенькую какую-нибудь, да? Ну, я попробую. А потом ее сюда выпустишь. А Марсик подождет пока. И ты подождешь, да? Все мы подождем. Пока Сережа сходит за рыбкой, мы подождем.